Самое смешное, что мы были настолько... Вы смотрите, вы смотрели много реклам? Вообще по телеку? Нет. Все актеры из реклам мои. Они были у меня в сериале. Команда профессионалов. Я думал, что я прославлю всех. Реально, у нас ребята не умели кашлять правильно в кадре. Что они делали? Чихали? Мы говорим, ты должен сидеть за столом и делать так. Он говорит, хорошо, наступает его очередь, камера на него. Пожалуйста, приди в себя. Вот это трэш просто. В итоге мы потом поменяли его на камермена, сел оператор, он поставил на штатив, и оператор вместо него это сделал. Так. Мы такие, господи, да. О, как хорошо. И таких было, 300 человек.